Солнце мои, всем привет из Одессы. 5 ноября, 14:25. Только что была слышна серия взрывов. Возможно, работает ПВО. Как вы все знаете уже, ракетами сейчас обстреливают всю Украину. Поэтому будьте осторожны. Немножко страшновато, но ничего, мы держимся. Мы это все преодолеем. Страх засуньте себе в одно место и продолжайте жить. Только нужно быть, конечно же, осторожным. Если есть какое-то укрытие, лучше, конечно же, пересидеть там. У нас, смотрите, первый снежок выпал. Был морозец небольшой. Все нормально. -1 сейчас. Вот опять слышны взрывы. Не знаю, камера передает или нет, но где-то далеко уже. А это было прямо слышно рядышком совсем. Вот так вот. Так и живем. Выпал снег, и они решили нам вообще и тепло, наверное, убрать. Слушайте. Слышно вам, нет? Ну, животные реагируют, собаки лают. Наш вон бегает, тоже нервничает. Ну, он у нас такой, знаете, как ребенок, он боится. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Вот так вот. Слышали? Давайте, наверное, все в укрытие. Дитё мое маленькое, маленький мой, боялся. Чтоб вам это все вернулось, твари, блядь. Будьте вы прокляты. Ну, одесситки мы вообще такие эмоциональные, понимаете? Получается, что сегодня же по электрике они нам пообещали уже перейти на плановое отключение. В общем, ребята там все видно починили, все. Они об этом узнали и вот начали бомбить снова. Вот такие подлые твари. Чтобы это они под такими взрывами всю жизнь жили. А Костя как раз ушел где-то на новую почту получать новую канистру. Заказал там какую-то фердоперцевую крутую. Звонил, я говорю, иди быстренько домой, не надо. Он даже не на машине поехал, так пешком. Говорю, давай домой. Он говорит, все нормально, сейчас, может быть, получу и домой. И звонил, волновался, что у нас здесь, потому что взрывы вот прямо очень-очень слышно были. Ничего, ребятки, держимся. А я собралась как раз выходить и полезть в подвал, достать варенье, чтобы испечь такой легкий вкусный пирог. Он делается буквально за 5 минут, и хотела вам показать. И вот уже собралась выходить во двор, и начались эти взрывы. Вот. Не знаю, камера вам передает или нет. Вот я стою, и прямо взрывы. Взрыв за взрывом. Ой! Ой, ребята! Ой-ой-ой! Гудит что-то. Полетела. Вот, бабахнула. Слышите, какой визг был? Я в дом открыла дверь и спряталась. Ой, Господи. Слышите? Ой, Господи. Прямо визг такой стоял где-то рядом. И потом взрывы. Костя, когда звонил, говорит, не бойся, это там где-то в море. Ничего, это не в море. Прямо вот над нами свистит все. Костя, я тебя прошу, иди домой. Не надо, там эта новая почта подождет. Взрывы летают прямо над домами, ты там где-то ходишь. Домой иди. Вот уже и связь пропадает, я уже тебя не слышу. Иди просто домой, все. Давай.
Ну что, походу они отстреляли, стало тихо. Свет у нас, конечно, вырубили. В общем, наверное, там опять что-то повредили. Пирог отменяется, но отменяется на время. Ребята, держимся и продолжаем жить. Вот я сейчас тоже перышки отряхну, успокоюсь, переступлю. И нужно продолжать жизнь. А что делать? Так что пирог будет, но немножко попозже. Подписывайтесь на канал, чтобы быть с нами, чтобы быть с Одессой. Мы вам будем все рассказывать и показывать. Смотрите, какая у нас сегодня погодка. Здесь все в зелени, здесь мороз и снег. Здесь яблочки висят. В общем, такое все смешанное. Ребятки, всем мира, все будет хорошо. Ребята, запасаемся водой. Вода течет по струйке. Это мы на первом этаже, частный дом. В высотках, наверное, вообще нет. И нет света. Так что запасаемся и держимся.